очень великий день. Еще бы! Сегодня на Босяке должны сыграть свой первый футбольный матч. Собака храпит. Хлыстуновы прямо с постели отправились на пробежку. На второй тренировке нужно было дать точную установку, настроить такую распасовочку. Так, пацаны, сегодня у нас финальная тренировка. Вечером игра. Мы вырываем любым способом. Зубами. Я не знаю, мы должны победить. Понятно? Храпит как мужик. Все,